Равнясь. Ой, молодцы. Смирно. Итак, буква Я. Всем известно, буква Я в азбуке последняя. А известно ли кому? От чего и почему? ссорятся, там и дело спорится. Только раз все дело стало. Из-за страшного скандала буква Я страшнее не стала. Сбунтовалась буква Я. Я, сказала буква Я. главная за главная. Я хочу, чтобы отсюда впереди стояла я. Не хочу стоять в ряду. Быть желаю на виду. Говорят ей. Не пойду, я ведь вам не просто рука, а я местоимение. Вы сравнение со мной недоразумение, недоразумение, не ни более, ни менее. Тут вся азбука пришла в страшное волнение. а Вот и ну ты. F, от обиды покраснел. красне. Сердито «ф» сказала выкричи. Воображала, это всякий так бы и мог. Может, я и самая Редлог. Проворчала Б. Попробуй, подтолкнуть с тобой Нужен к ней подход особый. Вдруг промямлил мягкий знак. А сердитый твердый знак. Молча показал. гласные. Не хватало только драки, а еще согласные. Надо раньше разобраться, а потом уже и драться. Мы же грамотный народ, буква Я сама поймет. Разве мысли мои дело всюду я совать вперед? Ведь никто в таком письме не поймет ни бе, ни Я задумала на память. Все буквально улыбнулись и ответил дружный хор Хорошо, идем на сход! Если сможешь в одиночку написать хотя бы строчку, правда стала бы твоя? Чтобы я да не сумела, я ж никто не будь, а я. а я взялась за дело. Целый час она пыхтела и пыхтела, и потела. Написать она сумела только я, я, я. я сперва крепилась, а потом как заливилась... Я, ребята, виновата! Признаю свою вину! Я согласна стать ребята даже сзади буквы Ю! Что ж, решил ли салфавит? Эх, не очень! Пусть стоит! Пусть стоит! Дело ведь совсем не вместе. Дело в том, что все... У -у -у Я. Вы. Вот такая вот интересная шахта.